Нужно рассказать, что творил. Вы извините меня, пожалуйста. Только не увольняйте, прошу. В смысле не увольняйте? Ты что, опохмелился? Ты же вчера нас всех спросил. Как это? Я расстался вчера специально поеду, чтобы деканом поддельный подсунуть. Так что если бы ты на него не извергся, попали бы мы на 5 миллионов. Чего? Того. Ну, ты расстался засуетился. Зачем мне это? Теперь должен стряхнуть. Ну, я, например, начал договор перечитывать, а там 2 странички, и я не... Так что, Сергей, ты наш герой. А я думаю, вот как получается. Я тебя не то что не уволю, я тебе даже премию выпишу за пьянку. Вот, спасибо. А это маленький презент от нашего коллектива. Я решил сделать тебе подарок. Осуществляет мечту. Освободите место для нового. Продавайте на Авито прямо сейчас. Я трансформировал бонусы в супербонусы. Супербонусы? До 7000 бонусов за покупку сегодня. Человек тратит их уже завтра. Холодильник Уилл Китни, инвертор на КП. За 3990 на 7000 бонусных рублей. М-видео. Твое золотое правило. Застрял. Нашел выход. А ты хорош. Будь свеж весь день. Снова Макс Голд. Очки пропали. Разгадываю кроссворд. А вот очки. Сукадин Кит способствует повышению уровня IQ ребенка. Ведь в отличие от многих, он усилен высокоочищенной омега-3. Сукадин Кит. Большое будущее. Маленький гений. Базаров, а ты можешь не показывать в стране свои носки? Если видишь, хранение носки, это мне мама кобуру связала